Здравствуйте, дорогие друзья, подписчики и будущие подписчики. Вы снова на канале Slava Village Life. Приехали на ночную рыбалку опять. Значит, на рыбалке мы не пьем ничего. Ни пиво, ни водку, ни коньяк, ни самогон. Хотя мы в деревне. Значит, а пьем чай. Чтобы приготовить чай, нам нужен огонь. Источник тепла, скажем так. Я как бывший пожарный, работал 20 лет в пожарной охране, знаю, что такое огонь не понаслышке, знаю, что такое тепло, знаю, что такое термическое воздействие. Ну, привезли мы с товарищем, с моим, дрова из дома. Собрали еще по дороге, валялись там, что-то там, палки какие-то. Сейчас поджигаем костер. Поджигаем костер. Метод розжига данного костра я использовал шалашиком. Есть еще варианты такие, самые распространенные: шалаш и домик. Домиком, таким колодцем. Ну, я сейчас разожгу шалашиком. Хотел бы, кстати, сказать, были здесь буквально 2 дня назад. Все, здесь ни мусора, ничего не было. Кострище, то есть было не замусорено, ничего. Приезжаем, банка алюминиевая из-под Балтики, банка из-под адреналина и пачка сигарет. Ну, что-то из-под какого-то мороженого еще. Вот хотелось бы, ну, вряд ли, конечно, эти люди будут смотреть мой ролик, я наверняка таких не знаю, которые бросают мусор. Молодежь, что ли, какая-то. Но если вы приехали отдыхать на природу, наверняка вы сюда, тут до ближайшей деревни 3 километра вдоль реки, да, пришли, наверное, ну, маловероятно, что пешком, ну, можете пешком, ну, на велосипеде, на машине или еще что-то. Ну, что вам трудно, блядь, 2 банки забрать и пачку сигарет и обертку от мороженого? Ну, еще здесь попозже тут могут всякие контрацептивы валяться, там еще что-то использовано, такое тоже бывало. Ну, вообще, конечно, свиньи порядочные, если что. Приходится за ними вот это все убирать, вывозить. Уже не первый раз вывозишь, чистишь берега рек, потому что потом, когда начинается половодье весной, вот сюда тоже заходит вода, да, поднимается там 2 метра река, да, и все это смывает в реку. Все это на дне лежит годами, веками, а это алюминий, он вообще не гниет, ничего с ним, он может 1000 лет пролежать, банка эта, ничего и не будет. Ну, как-то так. Ну, костер наш разгорелся. Сейчас буду мастерить то самое рогатины для того, чтобы повесить котелок. И вот, дорогие друзья, наш чай готов. Туда мы набросали пакеты. Сделали такой импровизированный чефир. Сейчас будем разливать по стаканам. Есть печенье и бутерброды. Вот так на рыбалке говорю тихо, потому что, чтобы не пугать ночных обитателей. Вот так выглядит ночная река. Вот они, берега. Тихо. Иногда птицы поют. Бобры плавают. Ну, вообще прикольно на реке. Ночью. Не часто выбираюсь ночью. Но очень даже прикольно. Ну, как бы так. Сейчас поставлю еще вот эту ерунду в воду с приманкой. И будет у нас рыба. Я думаю.